Привет, друзья. Небольшая поломка. Даже не сказать, что это поломка. При движении машина начала плавать, то есть искать дорогу. Подруливаешь туда-сюда, то есть по прямой. Раньше это было в колее, сейчас это началось уже даже на прямой дороге. При торможении машина тоже начала плавать вправо-влево. Сегодня приехал на парковочку, двигатель заглушен, и рулем делаю туда-сюда. И чувствую небольшой стучок. Это даже не дробь, а как стучок, как будто где-то люфт. Рулевые тяги стоят новые. И вот вопрос, что может быть: рулевая рейка, рулевой кардан, крестовины разбила, либо рулевые наконечники, либо что-то может быть еще. Если кто-то что-то ремонтировал, подскажите. Буду благодарен. Всем удачи.